Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Guard.ua. Ну что, мы сегодня будем реабилитироваться, потому что во вчерашнем ролике у меня было тонна ошибок, тонна тупняков. Например, один из тупняков это то, что я сидел 8 из 9 фигур на моем столе, где-то около 8-9 раундов, и это был прям такой, знаете, небольшой тильт, когда я это заметил аж в конце уже игры. Но на самом деле, я думаю, что это не особо даже и повлияло бы на конечный результат, потому что у меня не было ни адекватных предметов, ничего такого. И, ну, короче, вы все прекрасно, в принципе, сами видели. Может быть, если бы я как-то там по-другому немного сыграл, может быть, если бы я там закерил именно Dragon Knight как керри, да, тут как бы драконы работают, они, там бы Dragon Knight сразу перевоплощался, было бы все замечательно. То есть, возможно, но это мы уже как бы не узнаем. Ничего себе. Кстати, можно здесь, знаете, кого взять? Можно будет взять, наверное, Агра. Чисто взять Агра ради бафа на скорости атаки. Хотя на самом деле можно будет сыграть и через ведьмачков, вдруг чего потом перестроиться. Как-то, знаете, вот сделать 2 ведьмака, 4 тролля и 4 зверя. Как раз, ну, в принципе, стол подходит. Да, там 4-4, да. Ну, в принципе, можно и так потом перестроиться будет. Но на самом деле, я сегодня хочу сыграть на сборочке. Это мета 2019 года. На ней абсолютно все играли, как я понимаю. Может быть, я, конечно, ошибаюсь, потому что я не знаю, точнее, я даже не помню, как тогда играли, на чем тогда играли, поэтому... Ничего себе. Разорчик, мехи. Но я, наверное, поставлю мехов. Наверное, все-таки я поставлю мехов. Ну, как бы, резачок это чистый урон, крутилочка, все дела. То есть, все то, что доктор прописал. Резачка, наверное, мы и оставим. Так вот. Единственное, что в 2019 году, вот это вот в этом режиме, что мне не нравится, это то, что дропаются предметы абсолютно рандомно. Ты можешь быть с одним либо с 0 предметов, но я думаю, все-таки один предмет 100% должен упасть. Либо же у тебя будет один предмет, либо же у тебя будет 4 предмета. И это все будет на, вот, за 3 раунда. Как раз пока вы там мобов выносите. Вот, смотрите, у меня уже 3 предмета на третьем раунде. В предыдущем ролике, по-моему, у меня было всего лишь 2 предмета, если не ошибаюсь. Ну, по-моему, да. По-моему, так оно и было. Ну, короче. Вот так вот возьмем уровень, поставим немного троллей, броню, наверное, закинем в резачка. Я думаю, резачок чистым уроном нормально так может попилить. Вот. Ну, короче, смотрите. Я уверен в этом ролике на 155 000%, что здесь будет победная. Не знаю, конечно, с каким там итогом будет. Может, вообще без лузов, может, с лузами. Но я больше чем уверен, что это будет топ-1, потому что это мета. На мете как бы играешь, можно руки за спину заводить и просто кайфовать. Но единственный момент, который меня может остановить, это все-таки предметы, которые могут не упасть. То есть, допустим, моему сопернику упадут адекватные предметы, и он этими меня адекватными предметами просто как мне по сраке надает. Ой, и все, и будет кайф, потому что здесь предмет с балансами, точнее, предметы ужасно сбалансированы, так как они падают максимально рандомно и могут упасть, допустим, сейчас мне магические предметы, а не адекватные физические предметы, то есть для керри там и тому подобное, для адекватного физушного керри, могут упасть какие-то магические предметы. И тем самым у меня будет, ну, ужасная сборка, хотя, может быть, мета и вытащит, так как рыцари в то время были шикарными. Что рыцари, ну, единственное, что вот тролли, конечно, такое себе. Вот, ребят, честно, я постараюсь сегодня не обращать внимания на кринж графику. Я честно, я буду стараться. Я буду стараться, потому что в прошлом ролике меня чуть не разорвало от смеха. Ну, просто вот посмотрите. Ну, орк-охотник выглядит как не охотник, а как какая-то собака с клыками. Ну, вот как это еще? Ну, я не знаю, короче. Просто не знаю. Я буду стараться. Обещаю. Я буду стараться и не буду делать жесткий акцент на этом. И, кстати, я хотел бы спросить у своих подписчиков насчет вот этого вот режима. Насколько вам интересно его смотреть? Вот. Если интересно, то давайте вот сделаем вот такой вот опрос. Смотрите. Если вам интересно смотреть такой режим, то максимально тыкаем лайков. Максимально натыкаете лайков, и это, соответственно, будет ваш фидбэк. Можете, конечно, еще оставить комментарий в пользу этого режима, потому что, судя по аналитике Ютуба, этот режим неплохо всем зашел. По просмотрам, по часам просмотрам, даже подписчики есть, которые подписались на этом ролике, поэтому давайте так. Чем больше лайков, тем я буду больше понимать о том, что зашел этот вам режим, не зашел этот вам режим. То есть, ну и в целом просто поддерживайте меня лайком. А так лучше всего комментарии оставьте, что вы думаете по поводу этого режима, так как... Да тут по-любому рыцари. Ну, гадалки сейчас не ходи, тут по-любому будут рыцари. По любасику.
Можно было бы, кстати, 4 орков поставить. Какой? У меня только 3. Что-то я подумал, что 4. Ну ладно, поставим 4 рыцаря. В принципе, не беда. 4 рыцаря тоже must have. Если придет мне сейчас орк-охотник в двоечку, будет замечательно. Не придет, ну и хрен с ним. Не придет, так не придет. Хотя на самом деле орк-охотник в 2019 году кидал топоры. Ну, такое. Честно, такое. Наверное, поставлю антимага пока что. Так как в 2019 году, я так понимаю, жесткая была проблема с маной, так как не было какого-то адекватного манорегена. О, так я еще и неплохо поставил антимага. Там вражеский антимаг просто присосался к моему антимагу. Никому ману не высасывает, а у меня омник такой. Хе-хе-хе. Спасибо. Спасибо, что ты ману не сосешь у меня. Падло. В общем, по поводу вот этого вот нового патча, все дела. Будет обзор, ребят. Будет обзор, только мне нужно детально его как бы протестировать, поэтому я за него не забыл. В скором времени будет обзор на этот патч, хотя я думаю, он не будет огромный, не будет длинный. Постараюсь, вы знаете, так взять как-то укомплектовано, как-то, ну вот, без воды лишнее. Да, естественно, с моим мнением, с моими комментариями, ну, все как мы любим. Все как мы любим. С моими комментариями, кайфуем, наслаждаемся, и все, вот, и все. На самом деле, вот по поводу патча, что я хочу сказать, вот. Хотя ладно, давайте я оставлю это все на обзор, не буду как бы забегать наперед, но то, что я в действительности хочу поиграть, это я хочу поиграть с новым Некромиконом, ну как? Хорошо забытое старое — это отличное новое. Правильно? Правильно. Или как там эта поговорка? Ну-ка в комментариях поправьте меня, как эта поговорка правильно звучит. По-моему, не так она как-то звучит. Не, или так. Хорошо забытое старое — это отличное новое. Ну, по-моему, так это звучит поговорка. Честно, не знаю. Я как бы сейчас задумался на мгновение, но я чё-то у меня берет сомнение, короче, что именно так она звучала. В общем, в комментарии меня поправьте, так ли звучит эта поговорка или не так это звучит поговорка. Знаете, что мне еще захотелось? Мне захотелось как-то в новом патче поиграть. Хотя нет, это бредятина будет. Бредятина будет полнейшая. Алхимик пришел на 8 раунде. Такое мы, ну, короче, мы такое приветствуем. Но мы особо не приветствуем. Не приветствуем, потому что мне алхимик не нужен тут. Поэтому я, наверное, его все-таки продам. Мне нужен... Кто мне нужен? Мне нужен Драгонайт. На самом деле... А вот в 2019 году, если более-менее адекватные шмотки падают, насколько мощный Dragon Knight? Я думаю, он мощный достаточно, так как у него там надбавка урона, сплэш урон массовый, то есть замедление скорости атаки, там поджоги, выжигание и тому подобное. Отлично. Огр, спасибо, красава. Просто Огр работает здесь на меня. Он взял Сларку лоу хпшному, закинул бабчика, не снайперу. Такое мы одобряем. Такое мы одобряем. Так, у чела там винстрик 5. Он его... Ой, у меня винстрик 5. И что-то как-то, знаете, я вот с вами сейчас так разговариваю, и как-то даже не заметил о том, что у меня даже винстрик 5 единиц. У него там тренд в 2 звезды. Неплохо. А куда ты его дел? А куда ты дел трента в 2 звезды? Алло, молодой. Он что, реально продал трента в 2 звезды? А зачем? А почему? Ну-ка в комментариях мне напишите, почему он это сделал, за что он это сделал, почему, зачем, как. Как это понимать? А разве в 2019 году такой Сларк был? Он тоже скорость атаки воровал? Потому что я помню, ну, вот когда только боги были, у Сларка была невидимость с регеном. И там под богами можно было сделать его вечно невидимым. Я на всякий случай, наверное, все-таки буду подготавливать эту вот омега-сборку суперсекретную. Это тролли, звери и ведьмачок. На самом деле, ТБшка этого времени, как по мне, намного баланснее, нежели ТБшка вот в текущем патче. Потому что в текущем патче, если у тебя все хорошо, все замечательно, ты просто берешь, керришь ТБшку, закидываешь ему рефреш, и у тебя появляется 5 керри. Вот вы в тройку ТБшку собрали по нему какие-то там троллей, в троечку там несколько фигур собрали, и все. У вас ТБшка, 5 иллюзий ТБ, они все керри со всеми предметами, все это работает, все замечательно, как часики. Кстати, надо как-то записать будет ТБшечку. Что-то я давненько не играл на ТБшечке, реально надо будет попробовать записать ТБшечку.
У меня винстрик 6. Боже, да это идеальная игра. Я говорил, что играть на мете одно удовольствие. Все, ты ведь сидишь на винстрике и кайфуешь. Просто кайфуешь от жизни. В чем я не прав? Верно? Сейчас, короче, что-то не понял. У меня игра немножко вылетела. Ну как она вылетела? Ну, у меня зафризовала вся картинка. Поэтому я как бы обрезал сейчас немножечко. Ну, короче, тут будет обрезка. Вы это, думаю, заметите. Вот. На чем я остановился? Я остановился на том, что я хочу попробовать записать ТБшку в новом патче. Снова здорово, как говорится. Может, все-таки агро взять? Он так сладко выглядит в этом патче. Взять, не взять. Взять, не взять. Оставить, не оставить. Короче. Короче. Будет длиннее сейчас. Там антимаг 2 звезды. Противный такой персонаж, на самом деле, из-за того, что в этом патче с маной тут, ну, дичайшие проблемы. А можно щит сработает? Пожалуйста. Щит! Тварь, щит, работай! Ну, вот как-то так играли рыцари. 25% шанс срабатывания щиточка. Угу. Замечательно, прекрасно, спасибо. Ну ладно. Вот. Как-то грустненько немножко. Немножко грустно. Ну ничего. Я сижу в инкаме. Я чувствую себя отлично. Я чувствую себя шикарно. У меня прям, знаете, аж настроение такое приподнялось немножечко. Может, и не только настроение. Темпларка там чуваку уже пришла. Боже, вот так вот смотришь на эти иконки. Как бы ты можешь догадаться, что есть что. Но на самом деле все настолько непривычно. Это прям жестко. Вышел из инкама. Сейчас у меня на 7 уровне будет немного больше процент на фиолетовую фигуру. Да ну все. И все, тут они поплыли. Все, ребятки тут поплыли. Ребятки тут полноценно поплыли. Там у чувака винстрик, он по-любому его держит для меня, поэтому я сейчас к нему прихожу, забираю у него винстрик, даю ему несколько оплеух, и все. Даже тут антимаг 2 звезды как-то не помог. Интересно. Ну, не знаю, мне бы хотелось как-то в этом режиме еще собрать ТБшку, троллей и зверей. Думаю, это как-то прикольно смотрится. Там тоже чел играет на рыцарях-троллях. Поставлю второго вич-доктора. Станчики как-то, ну, всегда приветствуются. Какой-никакой контроль, он всегда приветствуется. Это всегда отлично, это всегда хорошо. На самом деле, за эту игру, точнее, за этот патч, режим 2019 года, мне даже особо нечего сказать. Так. Мой винстрик. Вот ты моя сладкая булочка. Он мне принес покушать. Спасибо. Ты мне принес покушать. Ой, как вкусно. Спасибо за угощение. Плюс 6 сюда. Давай смотри, работаем по той же схеме. Сейчас проходит несколько раундов, ты снова набираешь себе винстрик, снова я к тебе прихожу и снова забираю тебе этот винстрик. Договорились? Договорились. У меня сейчас уже 8 уровень будет. Я на самом деле могу на 8 уровне остановиться, начать ролиться, собрать себе несколько фигур в 2 звезды. Это как вариант. Это как вариант, а можно не останавливаться на 8 уровне, взять полноценный 10 уровень, чтобы полностью высветить свою синергию. Хотя на самом деле 9 уровень это даже как-то много, точнее 10 уровень это как-то даже много. Я думаю 9 уровня хватит вот так вот с головой. Хотя, черт его знает. Маги здесь собираются. Котл чувачку пришел, такой Котл молодой. Я так понимаю, тут только несколько игроков нацелены на победу, так как по инкаму, судя, там прям, ну, очень грустно. Угор, какой ты красава. Боже. Уже... Ты меня так не пугай. Я уже на мгновение подумал, что сейчас винстрик пролюблю. А такое нам нравится. Жалко, нету еще одного тролля. Чисто 8 уровень на 15 раунде. В 2019 году. Прикиньте. Сильно? Я считаю, очень сильно.
У меня чисто там чувак за окном на бэхе. Да. Перед тем, как записывать, открыл окошечко проветриться, чтобы было не настолько душно в 2019 году. Точнее, в этом режиме 2019 года. Ай, короче. Я просто изобрел машину времени, и сейчас я нахожусь в 2019 году, и вот потом я телепортируюсь, и через 6 лет... А сколько лет прошло? Ну, 6 получается. Ну, 5 и начало 6. Вот. Короче, через 5 лет телепортируюсь, и потом буду выкладывать ролик на YouTube. Гений! Молоточек собрал себе, отлично. Давай что-нибудь еще хорошенькое такое. Колечко. Спасибо. Я, конечно, не властелин колец, но кольца пригодятся мне. А что это такое? Почему 6 человек проиграло мобам? Что это такое? О, такое нам надо. Такое мы приветствуем. Зверей продаем. Зверей продаем. И думаю, все-таки поставлю сейчас 6 рыцарей. Да, я думаю, 6 рыцарей будет намного приятнее, так как будет шанс срабатывания пассивочки намного лучше, точнее, синергии будет намного чаще срабатывать. Кстати, у меня вот такой вопрос к своим зрителям. 2 маски стакаются или не стакаются? Вот в чем вопрос. Стакаются ли 2 маски или не стакаются 2 маски тут? Тут орк какой-то собирается через Джаггера. Но так как богов здесь нету, как-то мне особо плевать на твоего Джаггера. Вообще, все равно. Я же говорил, что я реабилитируюсь. Говорил. Все, смотрите, 17 раунд, у меня уже 11 винстрик. Просто, ну, батя за столом. Можно выйти из инкама, а можно не выходить из инкама. А можно выходить из инкама, можно не выходить из инкама. Да, там чел тоже играет на рыцарях. Он тоже будет собирать рыцарей троллей. Тут мы сейчас будем биться с ним чисто, у кого сильнее керри. Но из-за того, что у меня огромнейший винстрик, я его скорее перебью. Причем в легкую. А кого же мне керрить? Я, наверное, буду вот этого тролля берсерка керрить. Он смотрится так уверенно. Собрать его в двойку, либо в тройку, либо же потом перестроиться в Драгон Найта. Вот не знаю, такая, знаете, вот задумчивость появилась небольшая. Все-таки можно было бы в действительности сыграть через Драгон Найта, если он в двойку соберется. Да, можно было бы через Драгонайта сыграть, было бы прикольно. Но только если там в двойку, в тройку соберется. Ну, лучше в тройку, конечно. В двойку я в него как-то не особо уверен. Я вот больше уверен у этого тролля берсерка. Он все-таки настакивает скорость атаки. У него неплохо там все, в принципе, по урону будет из-за того, что у меня есть парочку хороших предметов. То есть из хороших предметов у меня есть молнии, маска, ну и хпшка. Может, что-то еще, конечно, упадет такого интересного. Может быть. Ну, посмотрим. Рыцари ж в 2019 году работали только на самих рыцарей. Это тролли всем союзникам давали скорость атаки, когда в 4 собрал. Так, когда ты 2 троллей собрал, они дают только троллям скорость атаки. А когда в 4 собрал, то уже дают всем. Вообще непонятные, короче, билды какие-то тут. Ну, это просто рыцари, понимаете? Это мета. Это мета. О май. Такое нам надо. Такое мы приветствуем. Наверное, потихоньку буду собирать себе зверей. Наверное, потихоньку буду собирать себе зверей. Расстановка у него, конечно, шикарная. Там снайпер керри. Снайпер керри маг. Интересно. Атака всех союзных фигур плюс 20, если в 6 собрать. Ну, в 6, я думаю, не особо хорошо. И имеет смысл. Хотя, ну, сколько там этого? Ну, сколько? 10, 15. Ну, это как-то слезно смотрится, что ли. Ну, как-то слабо. Вот в действительности как-то слабо это смотрится. Убийцы, кстати, собираются. Но у меня рыцари, естественно, поэтому мне на убийц как-то особо плевать. Я их даже ощущать не буду. Я, наверное, все-таки возьму 10 и на 10 начну ролиться. У меня там будет большой шанс на фиолетовые фигуры. Так, ну вот убийца пришел. Из-за того, что у меня сейчас огромный стол.
У меня, в принципе, огромное все. И не только стол. Ай-яй-яй, о чем ты там подумал? Не о том ты думаешь, молодой. Огромный стол. И винстрик. Вот это я имел в виду. Опа! Боже, да там чел играет под заказ. Он там уже имеет винстрик 5. Все, молодой, давай его сюда. Сейчас я к тебе прихожу, и ты мне винстрик отдаешь. Правильно? Правильно. Все, там ведьмаков собрал чел. Ну, ведьмаки уже как-то, ну, не актуально будут. Я уверен, что ты мне его никак не соберешь винстрик. Мало ли того, что у меня стол огромедный. Хотя, может и сбить винстрик на самом-то деле. У меня пол стола в единицу. Пол стола у меня в единицу. Возможно, мне стоит как-то, знаете, подстраховаться. И против вот этого второго рыцаря собрать все-таки ведьмаков. Чтобы у меня был ТБшка, знаете, ну вот на крайняк. Собрал ведьмачков, у меня все бьют чистым уроном и кайфуют от жизни. Опа, опа! А шо? О, наныл. Наныл. Все, я наныл. Ребята, я говорил, все, я полностью реабилитировался, считайте. Полностью. Так, вот я маску себе заберу. Не знаю, стакается ли одна маска, точнее две маски или не стакается, но плевать. Пусть будет. Пусть будет. Как бы лишним явно оно не станет. У меня сейчас такой огроменный тролль, еще бы он в двойку пришел. А там и в тройку можно его собрать. Но сейчас вот этот челик придет, у него там ник Аверус, Авеюс, Авенус. Я дико извиняюсь, не знаю, как это произносится, поэтому будет Авенус. Аверус. Авенус. Авенус. Короче, будет это Авенус. Сейчас Авенус ко мне приходит. Не, ну магов мне тоже нет смысла как таковых бояться. Они, ну, у чувака нет ни денег сейчас. Да, у него разор в двойку. Ну, это и все. Это все, что у него есть. Все, минус 15. Как мой винстрик. Лич. А нужен ли мне лич? Нужен ли мне лич? Бетика я продам, мне Бетти как-то не особо нравится. Ну, типа он прикольный. Может быть, если только в тройку собрать. Кстати, там хекс в 3 звезды. Вот это вот плохо. Плохо тем, что у него есть хекс в 3 звезды. Если он моего мейн керри захексит, то будет финита ля комедия. Просто меня подрежут, разрежут. И все такое. Так, 6 винстрик. Давай сюда его. Ну, уже пора, уже время, давай. Нет, ведьмачок. Так, ведьмачок, а ну-ка иди сюда. Ну, то, что я говорил. Сейчас ведьмак для меня как-то, ну, слаб. Он еще и вылетел из игры. Я думаю, там он уже руки опустил, поэтому он такой думает: эй, хрень собралась, пора сдыхать. Пора идти в Next. Там, кстати, за этот режим есть типа мини-боевой пропуск, за который вы можете получить эксклюзивную внешку Абадона. На самом деле внешка прикольная. Это, не так сейчас говорю немного с сарказмом, но внешка там прикольная у Абадона. Только я не понял, их там 2 всего лишь. То есть ты на первый и второй уровень можешь взять себе внешку. А расстановка у тебя какая огненная, ты ля. Огневая остановка. Расстановка. 7 винстрик. Я думаю, уже скоро будет конечная. Хотя у него есть реально шанс мне выиграть. Если все как правильно у него там соберется, все как надо. Так, Авенус, давай. Винстрик сюда на базу. Так, я надеюсь, хекс ты кинешь не туда, куда не надо. Не кидай хекс туда, куда надо. Кидай, куда не надо. Хорош. Ну, это кэшбэк. Это кэшбэк. Все. Мои нервы, мои все вот эти вложения, они сейчас окупились. А просто плюс 7 винстрик сюда. И омник сюда. Отлично, у меня 2 омника 2 звезды. А омника я хочу собрать в троечку. У омника на минуточку. У омника на минуточку. Сколько там? Косарь чистого отхила и урона. Это насколько я правильно помню. Жалко, я чернокнижников не могу поставить. Нежить. Снижает броню всех врагов на минус 4. Сильно. Особенно, когда против меня рыцарь, у которого там сколько, 30 армора накидывается за баф рыцарей. Очень сильно. Я считаю полезным. Минус 4 армора. А когда полностью соберете нежить, там будет минус 6 армора. Во! Это гениальное решение. Так, тут духи. Ну, кстати, духи в 2019 году реально более-менее играбельные были.
На 4 секунды окаменения было. Так, еще -1 вылетел. Неужели эта катка будет... Не, я не буду этого говорить. Я не буду этого говорить в голос. Я думаю, все прекрасно догадались, что я хотел сказать, но я этого в голос говорить не буду по той лишь причине, что не дай бог. Я же сейчас скажу, и все. И финита ля комедия. Ну, я солью то, что хочу сказать, но не буду этого говорить. Но я думаю, так все прекрасно догадались, что я хотел сказать. А кто не догадался, тот догадается в комментариях. А ну-ка, ребят, напишите в комментариях, догадались или нет. Там, кстати, тепларка еще есть. Но у чела уже денег там нет. И у него фуловых эльфов, хотел сказать. У него фуловых убийц нету. Так как нету у него фуловых убийц, то 30 брони дает. Да, 30 брони и 75 сапры дает. Пум-пум-пум. Ну, тролль, конечно, не знаю. Сферка. На самом деле, эта сферка на щиток. Вангвард. Ничего себе. Мне, кстати, кто-то писал в комментариях о том, что тут можно словить рефрешер на 10-м раунде. То есть такое в действительности возможно. Просто тебе 2 персика падают, ты собираешь рефрешер. И ты, прикинь, ты на 10-м раунде в 2019 году имел рефрешер. Это уму непостижимо. Я, кстати, сейчас не как бы закину персик, посмотрю, насколько он импактово будет хилить. Если он будет хреново хилить, я, естественно, уберу этот импактовый отхил у него. На самом деле, можно даже ведьмаков уже распродать. Зачем мне эти ведьмаки? Тайт. Он что-то там, короче, непонятно собирает, этот убийца. Вбивця. Был бы у меня такой тролль в текущем патче, это было бы жестко. Ну, не с такими предметами, естественно, а просто в двоечку. Это было бы жестко. Очень жестко. И с таким винстриком. А желательно в троечку можно собрать. Ну, чисто. Некор хорошо идет. Ну, не знаю. Тут уже конечная скоро будет. В принципе, я могу выходить из инкама полностью. Я думаю, вот реально ведьмаков уже распродать от них как бы толку не особо есть. Ну, как по мне. А ведьмаков ставить вместо рыцарей, я думаю, это будет ошибка. Ну да, там рыцари жесткие. Чисто 2 чела собрались, на мете играем. Ну, посмотрите, сколько у меня предметов, а сколько у него предметов. Это же какой-то бред. Это реально какой-то бред. У меня предметов чуть ли не в 3 раза больше. Так, ну ты без винстрика, ты как-то не особо интересен. Ну давай. Чисто посмотрю, что ты можешь, что ты не можешь. Так, Тур, разгоняйся, давай, давай. Чё-то легкое. Ну вот, вообще даже не потею. Но самый жесткий момент в том, что у чела намного меньше шмоток, чем у меня. Можно было бы еще сейчас Лича взять. Или Энигму. Ну, не буду брать. Хотя можно было. Вот чисто, чтобы шансов вообще не оставить, можно было бы и Лича взять. Либо же Энигму. Энигма бьет чистым уроном, но у меня нету... Хотя у меня есть мана. Да я думаю, мне нет смысла париться. Поэтому давайте так. Если бы я сейчас не был уверен в своей победе, я бы по-любому взял бы Энигму какую-то, собрал бы ее в 2 звезды и 100% бы этого рыцаря наказывал беспощадно. А так, просто давайте покайфуем от игры. Просто покайфуем от игры. Вот насладимся вот этим вот рандомом предметов. Если у меня сейчас еще парочку хороших предметов придет, то все, ну тут можно ливать. Не мне только. Да, тут уже конечная сейчас будет. Сколько минус? Минус 24. Хорош. Энигма, конечно, хорошо идет. Но вот как назло, если бы я сейчас взял Энигму и хотел бы ее собрать, было бы все. Не приходил бы мне больше Энигма. ДК идет. Ой-ой-ой. Главное сейчас вовремя перестроиться успеть.
Так, ну, наверное, единственное, кого я смогу собрать в 3 звезды, это Омника. Судя по всему. ДК я не успею в 3 звезды собрать. И тролля в 3 звезды тоже не успею собрать. Хотя... Возможно, мне повезет, как в предыдущем ролике, и за один ролл будет мне приходить каждый раз фигура в 2 звезды. Это, конечно, мечты. Не-не-не-не, не-не-не, нет, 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 не трогай. Нет. Живи. Фух. Это был... Ты меня напугал, дорогой. Напугал прям... Прям напугал. Ну ладно, я в следующем раунде полностью сролюсь. Я кого-то в 3 звезды точно найду. Я думаю, Омника 100% должен найти. Возможно, найду Абадона в 3 звезды. Ну, хотя это маловероятно, конечно. Но на самом деле мне надо расстановку немного поменять, а то он что-то как-то немножечко офигел. Что-то он мне только что чуть не вынес. Вот прям на такую тоненькую грань сыграл. 2700 урона накидал. Интересно. Эх, ну чё, давай мне какие-то там... Баллиста упадет, ну, криты, короче. Тут-то баллиста. У меня как раз маска есть. Молнии у меня есть. В самом деле, молнии это такая имба. Жестко помогает. Скорости атаки, будь здоров. Был бы Драгунайт 3 звезды, я бы по-любому Драгунайта бы брал. Кортик упал. Ну, предметы, конечно, так себе упали. Но мне грех жаловаться. Вы видели, сколько у меня предметов? Я-то могу еще и с соседями поделиться спокойно. Так, одного умника надо. Драгунайта закину эти предметы вот так вот. И сделаем сейчас грамотную расстановочку, чтобы... Ну, чтобы он не расслаблялся. Чтобы он знал свое место. Знал свое место. Чисто чел, которому повезло в рандоме. Мне реально повезло. Я тут не скрываю. Мне жестко повезло. Во-первых, у меня винстрик был лютейший. Во-вторых, у меня отличные апгрейды. Опа. Опа! А это хорошечно. Так, в принципе, можно попробовать... Не, ну... Не, Абадона я не успею собрать, наверное. У него 46 хп. В принципе, я бы мог подержать еще один раунд. Но... Была такая некая вероятность, что он мог меня вынести. Но это, наверное, все ложь и неправда. Все ложь и провокация. А ну, Омник, покажи отхил. Сколько? 9200 урона у Омника? 9700 урона. 9700 урона у Омника. Так, а ну давай отдай ему персик. Да, Луна это, конечно, хорошо. Ну тут, по-моему, уже конечное. Сейчас, если еще такой же раунд будет, то все это конечное будет. Без шансов. Так, ну, в принципе, все. Я сделал грамотную расстановку сейчас по предметам. Сейчас должно быть все замечательно. Смотрите, сейчас без смс-регистрации. Погнали. Этот момент настал. Наша битва с тобой закончится. Рыцарь против рыцаря. Но в этот раз как-то мало нанес Омник. А чё так мало урона нанес? 5100 всего лишь в этот раз. О, все понял. Все, я реабилитировался, ребят. Все, я в этом режиме реабилитировался. Максимально внимательно сыграл, максимально сосредоточился и просто взял вынес без единого шанса. Кто молодец? Я молодец. Никакого рандома, никаких уловок, никаких хитростей. 32-0. Только скиллуха и никакого мошенничества. Все. Реабилитация прошла успешно. Верно? Я считаю, верно. В общем, ребят, добавить мне здесь абсолютно нечего по этому режиму, но хочу сказать следующее. От вас зависит следующее, буду ли я еще снимать такой режим или не буду. Но на самом деле, если быть откровенно честным, он как-то немного нудноват. Нудноват в плане того, что есть обычная стабильная мета, и что-либо другое придумать очень тяжело, плюс здесь очень рандомные предметы, и из-за этого ты как-то... Ну вот,
В действительности разработчики как бы нащупали эту тему, что предметы очень жестко роляют. И вот дроп рейд, который они устроили именно в 2019 году, как по мне, это дичайшая дичь, которую только можно придумать. Я не знаю, сколько времени там прошло до того, как они додумались до этого, и что они начали там что-то менять, балансе, что предметы там выпадают гарантированно так-то, что их можно будет потом переролить. Потому что, ну, объективно, вот сами задумайтесь. Вам приходят предметы на магов, а ты через спискире сидишь. Ты такой думаешь: ну да, в принципе. Не, ну ТБ смотрится с рефрешером классно в 2019 году, когда он перевоплощается один раз и не делает никаких иллюзий. И ты такой думаешь: не, ну ТБ как-то с догоном 5 тира неплохо, в принципе. Ну окей, сразу ману восстановит, там перевоплотиться. Короче, они эту тему хорошо нащупали. И вот единственное, за что я их могу немного поблагодарить, это действительно за то, что с предметами они хорошо проработали систему, что ты можешь как-то, ну, да, есть свой рандом, но у тебя хотя бы есть выбор, и ты можешь этот выбор переделать. В этом огромный плюс. Возможно, возможно, когда не было вот этих вот цельных предметов, а их нужно было собирать по кусочкам, тогда было намного баланснее. Хотя я этот момент уже не помню особо, но я так смутно помню, вот когда ты собирал предметы, было более-менее прикольно, потому что ты мог выбрать раз предметы, два предмета переролить и выбрать нужный. Ну, насколько я правильно помню. Ну, хотя я уже не... Ладно, то, что я не помню, говорить я не буду. Вот, и все. Короче, что думать по поводу этой катки, вы напишите в комментариях, и я хочу вам напомнить, ребят. 50 лайков под этим роликом, и я буду точно знать, понравился ли вам этот режим или нет. Хотя ладно, давайте не так. Просто оставьте мне фидбэк в комментариях. Что вы думаете по поводу этого режима? Стоит ли его дальше снимать? Или это чисто такая ради забавы? Как по мне, он нудноватый. Но если, в принципе, вам он понравится, я могу иногда делать какие-то нестандартные, неметовые сборочки и кайфовать. В общем, и еще такой вот момент забыл сказать. В воскресенье в 6 часов вечера по киевскому времени будет стрим. Поэтому, ребята, я всех жду. Информация будет как в Телеграме, так и в YouTube сообществе. Поэтому всех жду. Все запасаемся вкусняшками. И все, и будем наслаждаться, будем кайфовать от рандома. И надеюсь, меня там бог рандома, конечно, благословит, повернется ко мне лицом, а не задницей, как это обычно происходит. И, в принципе, все. Всем спасибо за просмотр. Не забываем подписаться на мой YouTube канал, на мой Telegram канал. Он закреплен как в описании, как в комментариях, так и у вас на экране появится QR-код. Всем удачи!